Спасибо вам за аплодисменты. Материал для тех, у кого до сих пор есть свой огород или дача. А мы предлагаем способ, как в 21 веке решить проблемы садоводов и огородников методами века 15-14, а именно заговоры. Приворот на огород, заговоры на хороший урожай, на укроп. Укропное семя, взойди в свое время, бросаю руками, рвать буду пучками. 3 рубля пучок, а кто сеял молчок, зубы, губы, ключ, укроп, язык, аминь. Заговор на рост рассады. Расти, моя рассада, така, кака надо. Надо до потолка, расти до потолка. Надо во все окно, расти мне все равно. А кто будет выступать, того будем выживать. Из дома выгонять, если будет тут вонять. Пусть они убираются, по помойкам побираются, только ты расти, рассадушка, единственная моя в жизни отрадушка. Заговор от воров и поджигателей. Батюшка, пугало огородное, защити мое хозяйство родное. Лихого прохожего брось в яму место отхожего. Грабителей и татей накажи болью простатьей. Кто в колодезь помочится, пусть тому баб расхочется. Кто придет с огнем, у того пусть жена спит с конем. Заговор на плодородие 6 соток земли. Земля, земля, как слышишь меня? Прием, земля. Потрудись, земля, урожая для. А уж мы тебя вспашем да вспляшем. У соседа гниет, у совхоза гниет, у меня растет да урожай дает. Чтобы всех вокруг сглазило, у меня одной все повылазило. Заговор на химикаты против сорняков и вредителей. Вот вам, вредители, инсектициды. Тли и жуки, подохните, гниды. Ешьте, подыхайте, только без обиды. Вот вам сорняки, гербициды. Сохните, дохните, только без обиды. Во время полива надо говорить: мать, суха земля, я тебя полил. Мать, сыра земля, я тебя мочил. Ты сама не пей, воду зернам дай. Умори репей, а морковь отдай. Заговор супротив колорадского жука. Убирайтесь, янки, в керосиновые банки. Хотите спиндосы на свои луга и покосы. После того, как вы удобрили участок, надо сказать: мне не надо роз, где лежит навоз. Где лежит навоз, пусть зайдет овес. Пусть зайдет овес, чтоб косить до слез. Дать коню овес, чтобы был навоз. Ой, навоз, навоз, моего коня, ты навоз, навоз. Заговор. Волшебные слова, чтобы дождь пошел. Вода, вода, полей вот сюда. Лей, не жалей, мочи веселей. Намочи тряпку да морковну грядку. Я машину помою, а ты моркву водою. Ну и наконец, чтоб дождь перестал, надо произнести заговор. Вода, вода, перестанешь когда? Хватит лить, надоело пить. В доме сидеть, в окно глядеть. Уйди с моего сада, мне шашлык делать надо. Спасибо.